Александр, вот Юрий Вилку, ваш отец, да, он получил на 752 голоса больше кандидата Юрия Милобога, кандидата самопомощи. В принципе, все равно он вшел в должность, да, он мэр, а сейчас вот есть вся эта история. Значит, уважаемые телезрители, уважаемые коллеги, давайте, наверное, расскажу реально ситуацию. Юридическую часть, ее политическую часть. В Кривом Роге в этом году, как и во всех других городах Украины, практически состоялись выборы. Состоялся первый тур, на котором 45% набрал Юрий Григорьевич Вилков, а его оппонент набрал 10%. И состоялся второй тур. Чтобы мы понимали, вот то, что все, я сейчас буду говорить, я буду говорить не как сын там, Юрия Григорьевича Вилкова, я буду говорить и, и, не, и не как член оппозиционного блока, я буду говорить как криворожанин, во-первых, который не хочет, чтобы город там, просто захватили бандиты. И второе, парламентарий, который стоит за э, закон Украины. Так вот, с юридической точки зрения, э, на втором туре что произошло? То есть, когда Юрий Григорьевич получил 45% э, на первом туре, оппонент по ней 10%, Практически там, город большой, больше 600 тысяч. Ну, то есть все уже решили, что он выиграл. И так, случи... ну, и так получилось. Это сейчас показывают и фокус группы, и социологи, и политологи, что на второй тур ну, просто не пошли избиратели, э выигравшего мэра. Из-за этого произошел маленький разрыв: 750, по-моему, 4 голоса. Два. Ну, два. 752 голоса не столь существенно. Но тем не менее, победа, победа это победа. Мы можем себе представить, что бы было, если бы на один голос победил кандидат от самопомощи, не знаю, Народного фронта, БПП и так далее. Была бы истерика. Истерика, что это европейские ценности. Вспомнили бы, как в 1775 году с перевесом в один голос в Соединенных Штатах Америки английский язык стал государственным, а не немецким. Началась бы истерика, что в этом европейские ценности. То есть, что произошло в нашем случае? Во время голосования на участковых комиссиях, а все участковые комиссии формируются 50 на 50, от одного кандидата и от второго ни одного замечания, ни одного замечания, э, ни одной скарги, значит ни одного акта вообще ничего за весь ход э, комиссии. То, что говорят про какие-то вкидания, это вообще фантазии, потому что нету ни одного ни фото, ни видео материала, нет вообще ничего. Потом происходит заседание районных комиссий. На районных комиссиях тоже ни одного замечания, ни одной скарги вообще ничего. После этого происходит Мы заседание. Суды, После этого, это, это, ты, это другое. Это, это другое я вам сейчас покажу. После этого идет заседание городской комиссии. На заседании городской комиссии до момента установления результатов выборов, до этого момента, тоже нету ничего. Ни одной жалобы, ни одной скарги, ничего. После установления результатов выборов начинают подаваться скарги, жалобы и все остальное. Естественно, которое, естественно, которые идут в суд. Согласно действующему закону Украины, я пока юридическую часть рассказываю. Согласно действующему закону Украины, выборы может оспорить, либо отменить решение любой комиссии, территориальной, районной, городской и так далее. Либо Центральная избирательная комиссия. Центральная избирательная комиссия, изучив все материалы. Вот документ, передаю уважаемому коллеге. Значит, говорит о том, что нет сомнений, нет, нет сомнений в действительности выборов. Либо суды. Значит, проходит. Заседание судов первой инстанции, второй инстанции. Значит, по тем вопросам, которые говорит мой коллега, значит, за... прямо читаю фразы, да? Причиной указанной высшей невидповидности, это по бюллетням слуговала, помылка дочернего предприемства полиграфичный комбинат «Заря». Это не какая-то левая типография, там, в Крымроге, либо в любом другом городе частная. Это главный государственный комбинат, который все печатает для администрации президента, для Кабмина и так далее. Дальше. Зайво отримані виборчі бюлетні враховуються в загальній кількісті бюлетнів для голосування в виборчому округі, які одержані дільничною виборчою комісією та зараховуються на використаних бюлетінтів. Тобто ці не були погашені. І вивод. Отже, кількість зайвих бюлетнів, які отримані спеціальними дільничними комісіями, сама по собі не впливає на волевиявлення виборців, не спотворює його результат. И отрывание специальными дельничными выборочными комиссиями, их бюллетеней не вплывает на результатовое выявления. Это решение первого суда. Это Днепропетровский окружной административный суд. После этого коллеги наши подают апелляцию. Апелляцию в апелляционный суд. Значит, скажу, что э, серьезнейший момент, прецедент вообще-то, для партии, которая говорит, что она европейского типа, вообще не понимаю, как это может произойти. Лично гражданка э, Сыроид, вице-спикер парламента, приезжает на заседание суда. И лично на нем находится. И лично пугает судей о том, что скоро будет судебная реформа. После судебной реформы будет переаттестация всех судей. И она не даст переаттестоваться ни одному судье. При этом судьи все равно принимают правдивое решение. Это не Криворожские судьи, это Днепропетровские судьи. Теперь касательно вопросов, то есть рассмотрели, то есть прошла вертикаль, установлено, что выборы прошли честно. Отменять протокол нет оснований по, разобрались по этим бюллетням, по спецдельницам, по пересчетам, по всему на свете. Значит, подается еще один иск. В суд. Очень хорошо. Э, по этому иску, это иск на тему, что невозможно ничего сделать. Значит, вот и, еще один иск подала уважаемая партия самопомощь. Значит, и вот еще одно решение суда. 30 листопада 2015 -го года. Это до, э, за два дня до окончания избирательного процесса. В котором четко написано, От ви тільки що сказали, що суд обязал перерахувати. Правильно? Или нет? Сказали или нет? Сказали. Ми ж только що всі слышали. Так тут написано. Э, Зобов'язати районну, там, інші комісії. Э, э, розглянути по суті скарги спостерігачів і за результатами розгляду скарг визначитись. Слово перерахувати зобов'язання нету. документик, пожалуйста, уважаемый коллега, председатель комиссии. После этого районные комиссии разглянули это питание, установили, что... Камеру покажите, пожалуйста. Значит, установили, что э, поданы жалобы позже, оснований никаких нету. Один, ну, два мужчины подали жалобу на пересчет в перинатальном центре. Они что, роженицы? Точно не роженицы. Их там не было. Это милиция установила. Так, следующий вопрос. Значит, ЦВК установила все, суды все установили. Вот, пожалуйста, документы. Значит, следующий вопрос. Начинаются разговоры о том, что э, мы слышали все заявления там, гражданина Соболева, да, который вчера еще зименным был, значит, о том, что э, положили тысячу человек лишних в больнице, прямо перед голосованием. Значит, вот официальный документ, в котором написано, что в среднем госпитализируется 450 человек за последние два года в сутки. Просто статистика, да? Значит, здесь в этот день было госпитализировано 358, из которых всего там 76, по-моему, приняло участие, ну, были включены до списку выборцев и проголосовали. Официальный документ.